хочу попить кофе, а потом тебя взять. Можно? Кофе попью и возьму. Ну, пожалуйста. Ну, подожди 5 минуточек. Попью кофе и возьму. Ну, что не так? Ну, когда ты же кушаешь, я же тебе не мешала. Правда? Не мешала же. А ты почему так себя ведешь? Да маленький. Ты моя любовь.